«Есенинская осень в Шымкенте». Мы очень рады видеть вас всех и, конечно, наших конкурсантов, которые прошли определенный конкурс, чтецов, ведущих. Я сегодня хотела бы погордиться и порадоваться за успехи, о которых я вам говорила. Наш Светоч привез в город Шымкент гран-при. Еще раз покажу эту красавицу-женщину, которая руководит замечательным хором. Галина Юнусметова, управление славянского объединения города Шымкента, поздравить и Галину, и весь ее коллектив с этим успешным выступлением. Очень много команд было, 350 человек, а команд? Команд больше 20. И наш хор «Светоч» привез гран-при. Первое место, два вторых места, одно третье и два четвертых. Мы все забрали? И многие там на этом мероприятии сказали, но Шымкент рулит. И так мы с вами будем рулить. Я поздравляю, Галечка, вам вот осенние цветочки от всех от нас. С осенью вас, с Есениным, творческих успехов вам лично и вашему коллективу. Спасибо вам большое. А следующее мероприятие мы будем посвящать незаурядной, необычной Цветаевой. Поэтому, любители Цветаевой, мы ждем вас в библиотеке Пушкина. Смотрим и следим за нашей рекламой. Я хочу поблагодарить присутствии всех нашу замечательную Татьяну Лаврову, нашего блогера, который нам очень-очень помогает. Давайте ее вот пригласим ко мне сюда. Татьяна, пусть посмотрит на вас. Эта женщина очень любит город, очень любит людей и очень любит работать. Очень много роликов выпущено с руки этой замечательной женщины с любовью и навсегда. И я уже переслала документы в консульство России, чтобы именно Татьяну наградили знаком за любовь, любовь к нашему городу. Поэтому мы ждем этот знак, мы ждем эти документы. Давайте поаплодируем. И, наверное, каждый из вас смог уже убедиться в том, что каждый из вас уже мелькнул в ее фильмах. Итак, мы начинаем. Народ пронес в своем сердце через все преграды прошлого, через все испытания. Хайырлы кеш, құрметті достар! Бүгін біз сіздермен осыдан 5 жыл бұрын өмірге келген дәстүрлі Есенин күзінде қуана қауышып отырмыз. Ақын жан тебіреттер өлеңдерінен табиғатта көріп беріп тұрған самсаған қайынды орманды, шулы жап-жасыл емендерді суреттегенін, жүрекке бойлар мазасыз ойларын, ауыр жылдардың ащы шындығын айнасыз көруге болады. Оның сомдаған әрбір кейіпкерінен, өлеңінің әрбір жолынан отанына деген шексіз махаббатты көреміз. Жердің түгінде Қош еңді қош бұл
дорогие шымкентцы! Сегодня мы собрались с вами в этом замечательном месте, чтобы почтить память поэта, лирика Сергея Есенина. Природа у Есенина, как мы все знаем, многогранна, многокрасочна. Она играет и переливается всеми цветами радуги. Так и мы сегодня давайте соберемся, создадим прекрасную атмосферу, вспомним его стихотворение и создадим романтическую атмосферу. А сейчас послушаем непосредственно его стихи. Сергей Есенин. За горами, за желтыми долами, за горами, за желтыми долами протянулась тропа деревень. Вижу лес и вечерние полымя, и обвитый крапивой плетень. Там с утра над церковными главами голубеет небесный песок и звенит придорожными травами от озер водяной ветерок. Не за песни весны над равниною, дорога мне зеленая ширь, полюбил я тоской журавлиной на высокой горе монастырь. Каждый вечер, как синь затуманится, как повиснет заря на мосту, ты идешь, моя бедная странница, поклониться любви и кресту. Кроток дух монастырского жителя, жадно слушаешь ты их тенью, помолись перед ликом Спасителя за погибшую душу мою. Сергей Есенин, не ходи ты ко мне под окно, не ходи ты ко мне под окно, и зеленой травы не топчи. Я тебя разлюбила давно, но не плачь, а спокойно молчи. Я жалею тебя всей душой, что тебе до моей красоты? Почему не даешь мне покоя, и зачем так терзаешься ты? Все равно я не буду твоею, я теперь не люблю никого. Не люблю, но тебя я жалею, отойди от окна моего. Позабудь, что была я твоею, что безумно любила тебя. Я теперь не люблю, а жалею, отойди и не мучай себя. Сергей Есенин. Эта улица мне знакома. Эта улица мне знакома, и знаком этот низенький дом. Проводов голубая солома опрокинулась над окном. Были годы тяжелых бедствий, годы буйных, безумных сил. Вспомнил я деревенское детство, вспомнил я деревенскую синь. Не искал я ни славы, ни покоя, я с щитой этой славы знаком. А сейчас, как глаза закрою, вижу только родительский дом. Вижу сад голубых накрапах, тихо аргус прилег к плетню. Держит липу в зеленых лапах, птичий гомон и щебетню. Я любил этот дом деревянный, в бревнах теплилась грозная морщ. Наша печь как-то дико и странно завывала в дождливую ночь. Голос громкий, всхлип инзычный, как о ком-то погибшем, живом. Что он видел, верблюд кирпичный, в завывании дождевом? Видно, видел он дальние страны, сон другой и цветущей поры, золотые пески Афганистана и стеклянную хмарь Бухары. Ах, и я эти страны знаю, сам немало прошел там путь, только ближе к родимому краю мне бы хотелось теперь повернуть. Но угасла та нежная дрема, все истлело в дому голубом. Мир тебе, полевая солома, мир тебе, деревянный дом. Сергей Есенин, черемуха душистая. Черемуха душистая с весной расцвела, и ветки золотистые, что кудри завела. Кругом роса медвяная стекает по коре, под ней зелень пряная сияет в серебре, а рядом у проталинки в траве между корней бежит струится маленький серебряный ручей. Черемуха душистая развеявшись стоит, а зелень золотистая на солнышке горит. Ручей волной гремучей все ветки обдает, и вкрачиво подкручиваю, ей песенки поет. На краю деревни старая избушка. На краю деревни старая избушка. Там перед иконой молится старушка. Молитвы старушка сын напоминает. Сын в краю далекому родину спасает. Молится старушка, утеряет слезы, а в глазах усталых расцветают грезы. Видит она поле, поле перед боем, где лежит убитый сын ее героем. На груди широкий брызжет кровь, что пламя, а в руках застывших вражеское знамя. И от счастья с горем все она застыла, голую седую на руки склонила.
и закрыли брови редкие сединки, а из глаз, как бисер, сыплются слезинки. Сергей Есенин, Пушкин. Мечтая о могучем даре того, кто русской стал судьбой, стою я на Тревском бульваре, стою и говорю с собой. Блондинистый, почти белесы, в легендах ставший как туман. О, Александр, ты был повеса, как я сегодня хулиган. Но эти милые забавы не затемнили образ твой, и в бронзе выкованной славы трясешь ты гордой головой. А я стою, как предпричастье, и говорю в ответ тебе, я умер бы сейчас от счастья, сподобленный такой судьбе, но обреченный на гонение, еще я долго буду петь, чтоб и мое степное пение. Сергей Есенин, белая береза. Белая береза под моим окном принакрылась снегом, точно серебром. На пушистых ветках снежной каймой распустилась кисти белой бахромой. И стоит береза в сонной тишине, и горит снежинки в золотом огне. А заря лениво, обходя кругом, обсыпает ветки новым серебром. Сергей Есенин. В ожидании зимы. Под осенними осинками зайка зайке говорит: посмотри, как паутинками наш осенничек обвит. Замелькали нити белые, закраснел в дубраве лист, сквозь деревья помертвелые чей-то слышен вой и свист. То зима идет сердитая, горе бедному зверью, поспешим к ее прибытию, шубку выбили свою. Под осенними осинками обнялись друзья, молчат, повернулись к солнцу спинками, шубки серые белят. Грубым дается радость, грубым дается радость, нежным дается печаль. Мне ничего не надо, мне никого не жаль. Жаль мне себя немного, жалко бездомных собак. Эта прямая дорога меня привела в кабак. Что ж вы ругаетесь, дьяволы, или я не сын страны? Каждый из нас закладывал за рюмку свои штаны. Мутно гляжу на окна, сердце тоска и зной. Катится, солнце измокнув, улица передо мной. А на улице мальчик сопливый, воздух поджарен и сух. Мальчик такой счастливый и ковыряет в носу. Ковыряй, ковыряй, мой милый, суй туда палец весь. Только вот с этой силой в душу свою не лезь. Я уж готов, я робкий, глянь на бутылок рать. Я собираю пробки, душу мою затыкать. Кружилась листва золотая в розоватой воде на пруду. Словно бабочек легкая стая замиранием летит на звезду. Я сегодня влюблен в этот вечер, близок к сердцу желтеющий дол. А вдруг ветер по самые плечи заголил на березке подол. И в душе, и в долине прохлада, синий сумрак, как стадо овец. За калиткой смолкшего сада прозвенит и замрет бубенец. Я еще никогда бережливо так не слушал разумную плоть. Хорошо бы, как ветками ива, опрокинуться в розовость вод. Хорошо бы, настолько улыбаясь, мордой и месяца сено жевать. Где ты? Где моя тихая радость? Все любя, ничего не желать. Эй, Есенин, с добрым утром! Задремали звезды золотые, задрожало зеркало затона. Брызжет свет на заводе речные и румянит сетку небосклона. Улыбнулись сонные березки, растрепали щелковые косы, шелестят зеленые сережки и горят серебряные росы. У плетня заросшая крапива обродилась ярким перламутром и, качая, шепчет шаловливо: с добрым утром! Сергей Есенин, ты меня не любишь, не жалеешь. Ты меня не любишь, не жалеешь. Разве я немного некрасив? Несмотря в лицо, от страсти млеешь, мне на плечи руки отпустив.
молодая, с чувственным оскалом. Я с тобой не нежен и не груб. Расскажи мне, скольких ты ласкала, сколько рук ты помнишь, сколько губ. Знаю я, они прошли как тени, не коснувшись твоего огня. Многим ты садилась на колени, а теперь сидишь вот у меня. Пусть твои полузакрыты очи, и ты думаешь о ком-нибудь другом. Я ведь сам люблю тебя не очень, утопая в дальнем дорогом. Этот пыл не назвать судьбою, легкодумная вспыльчивая связь. Как случайно встретимся с тобою, улыбнусь, спокойно разойдясь. Да и ты пойдешь своей дорогой, распилять безрадостные дни, только не целованных не трогай, не горевших не мани. И когда с другим по переулку ты пойдешь, болтая про любовь, может быть, я выйду на прогулку, и с тобою встретимся мы вновь. Отвернув другому ближе плечи и немного наклонившись вниз, ты мне скажешь тихо: «Добрый вечер». Я отвечу: «Добрый вечер, мисс». И никто от души не потревожит, и ничто ее не бросит в дрожь. Кто любил, уж тот любить не может, кто сгорел, того не подожжешь. Сергей Есенин. Разбуди меня завтра рано. Разбуди меня завтра рано, о моя терпеливая мать. Я пойду за дорожным курганом дорогого гостя встречать. Я сегодня увидел в пуще след широких колес на лугу. Треплет ветер под облачной кущей золотую его дугу. На рассвете он завтра промчится, шапку месяц пригнув под кустом. И игриво взмахнет кобылица над равниною красным хвостом. Разбуди меня завтра рано, засвети в нашей горнице свет. Говорят, что я скоро стану знаменитый русский поэт. Воспою я тебя и гостя, нашу печь, петуха и кров. И на песни мои прольется молоко твоих рыжих коров. Yeah.